Пугачева Алла Борисовна, народная артистка СССР, солистка-вокалистка. Спасибо большое, господин президент, за такой ценный подарок в канун Нового года и в моем юбилейном году. Я очень хочу поблагодарить всех поклонников и зрителей, которые столько лет меня держали в форме, в желании творить своей любовью. Я хочу поблагодарить всех своих авторов и соавторов, которые писали и пишут такие песни, которые делали и делают людей немного счастливыми. Ну, если бы можно было написать такую песню, чтобы был вот мир, мир, мир во всем мире, чтобы не было больше тревог и опасений за своих детей, я бы такую песню спела. Ну, и, как всегда, моя фраза традиционная. Если хоть что-нибудь осталось в ваших сердцах, то больше награды для себя я и не желаю. Спасибо.